І в такий час виділяти 2% коштів на потреби військових, ну, це просто плювок в обличчя кожного з вас. Це плювок в лице всій Україні, і, зокрема, нашим військовим, які віддають своє життя, віддають своє здоров'я для того, щоб ми могли прокинутися в своєму рідному домі. І коли я бачу, що на дерева виділяють більше коштів, ніж на Збройні Сили України, обуренню немає меж. І я дуже радий, що ви виходите, щоб показати свою громадську думку. І ну, ми в Дніпрі на один день, але вирішили також до вас доєднатися, бо ми розуміємо, наскільки це важливо. Дякую, що ви робите. Дякуємо всім свідомим дніпрянам. Всім привіт. Дніпро на зв'язі. Вот у нас, друзья, уже и вечер. В принципе, обстановка нормальная, только погода лютует, валит деревья, обрывает провода. У нас еще, я смотрю по-божески, там Львов, Львовская область засыпала градом. Ой, ну, короче, такие дела. В начале видео небольшой фрагментик. Это все-таки вчера состоялся митинг по поводу денег на ВСУ. Требуют активисты не 2% на ВСУ, а 20%. И Борис Филатов, который молчал 2 месяца, видимо, на фоне тех событий, которые происходят в городе, его таки прорвало. И у себя в Facebook он ответил митингующим, сказал, что... Далее, прямая речь. Прямо так и сказал, я не придумываю. Сказал, как же заебали эти кретины. Я что, должен публично перед ними отчитываться, куда тратятся деньги? У военных нет ко мне никаких вопросов, одни награды и благодарности. А гражданские уебки продолжают бегать с транспарантами. Не зря я их называю уебками, потому что они больные. Вот такое мнение Бориса Альбертовича Филатова, мэра нашего города, по поводу митингов «Деньги на ВСУ». Так и живем, в общем-то. Ну, а там напишите в комментариях свое мнение по этому поводу. На чьей вы стороне, кто прав, кто виноват. Знаете, какое небо, холодина. Я планировал сегодня еще стримчик замутить, но по такой погоде, честно сказать, и вам будет плохо слышно, и мне не в кайф, поэтому перенесем к лучшим временам. Всем хорошего вечера, спасибо за внимание, берегите себя, ну и до нового выхода на связь. Ветер, конечно, труба.